Клава Кока оправдалась за скандал с Ольгой Бузовой. Это буквально до падения. Они отдыхают в Куршевеле. Певица не стесняется, выкладывает телеведущую без прикрас. Многие заподозрили, что выглядящая неадекватно Бузова увлеклась алкоголем. Несмотря на череду критики, Клава Кока продолжала унижать телеведущую. Она неоднократно показывала ее в невыгодном свете. И, наконец, певица отреагировала на критику, попыталась оправдаться. Почему люди думают, что если мы веселимся, то мы обязательно пьяные или под чем-то? А что, если это искренние эмоции, радость или мы просто прикалываемся? Девиз... Так, ну... Я хочу сказать, какой бы у вас девиз не был, девочки, но хочу в заключение сказать, да прикалывалась, что шлепнулась, а я говорила, будет больно. Но это еще не все, падение еще впереди, так что пока отдыхайте, кто на костылях, а кто просто так. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии.